Всем добро пожаловать! Сегодня у нас будет на обзоре робот для автоматического открывания штор. Его подключать к умному дому, и он автоматически откроет вам шторы. Сейчас мы с вами распакуем, и подробная информация я вам про них расскажу. Упакованы вот такие коробки. Они на батарейке 3000 матч. Я купила 2. Сейчас мы распакуем. Первое, что мы видим при открывании коробки, это инструкция по эксплуатации. По первому запуску мотора можно все прочесть. Тут даже читать не надо, все указано по фотографиям. Им можно управлять с пультом, а также через программу на телефоне. Будем смотреть содержимое. Это Wi-Fi адаптер. Его надо установить в розетку, а потом соединить с роботом. Здесь находятся всякие гаджеты для установки. Подходит он для 3 видов рельсов для штор. А именно какие, я вам поставлю фоточки. Здесь кабель для подзарядки. Вот сам мотор. Один мотор может раздвинуть штору в весе 20 килограмм. 3000 матч батарейка. Будет работать очень долго из-за того, что тут Wi-Fi адаптер. Он использует свою зарядку только при открывании и закрывании. А так он отключается. Его также можно запрограммировать в программе в телефоне, чтобы шторы закрывались с закатом и открывались с рассветом автоматически. И вам не надо трогать ваши гардины, шторы. Они сами будут открываться, закрываться. Вес самого мотора довольно-таки он массивный. Сам сколько он весит, здесь не уточнено. Но если я найду эту информацию, я вам здесь напишу. Вот такой мотор. Вот. Так, я, как сказала, заказала их 2, чтобы мои гардины, шторы открывались вот так. На один кусок нужен один мотор. У меня там 2 куска по 3,5 метров. Они очень тяжелые. Думаю, один справился бы, если бы у меня был один кусок, и в одну сторону у меня гардины открывались. Но они у меня открываются вот так, и для этого мне нужен 2 мотора. Поэтому я заказала 2. Да, это Wi-Fi адаптер. Здесь точно такое же содержимое. Wi-Fi адаптер, кабель для зарядки. А вот здесь уже пульт. Также можно управлять с пультом. Кто не очень силен в программах в телефоне, добавить его в программу «Ваш умный дом», можно просто использовать пульт. А пульт можно прикрепить к стене, где вам будет удобно, чтобы он не валялся везде, чтобы он находился в одном месте. Можно вот так прикрепить к стене, и пульт у вас всегда будет находиться в определенном месте. Пульт на батареечках, мизинцевые 2. Тут есть вверх-вниз, плюс-минус, открывание и закрывание. Ничего сложного нет. Думаю, разберется каждый. Можно даже будет использовать без программы. Но мы хотим их добавить в нашу программу «Умный дом» и запрограммировать, чтобы они открывались с рассветом и закрывались закатом. Контролировать все это. Здесь тоже те же самые вот эти гаджеты для установки. То же самое.
Все хорошо очень упаковано. Здесь очень хорошо упакован мотор в сам поролон и в эту картонную коробочку. Ну вот такие два мотора мы заказали. Ссылочку я вам обязательно оставлю. Так, девочки, с роботами мы разобрались. Кстати, здесь есть отдельная вкладка, как подключить модем к Wi-Fi и соединить их. Запустить, чтобы вы не искали в отдельном инструкции. Вот здесь есть именно для подключения Wi-Fi. Здесь есть разные фотографии, как можно установить, на какие гардины, на какие рельсы он работает, как работает. Вся инструкция на английском. Но если вы не знаете английский, можно воспользоваться Google переводчиком. Вот. Так, девочки, будем устанавливать моторы вот сюда. Один будет открывать шторку туда, а другой направо и налево. Мотор будет висеть сзади шторки, его видно не будет, так что такого агрегата бояться не надо. Сзади у меня будет тюль, которая еще не приехала. Вот, сейчас мы установим их, а потом, когда тюль придет, запрограммируем, чтобы они открывались вот, как по плану. А сюда я еще сюда мотор не нужен. Его и так можно. Тут в основном диван большой, доступ сложный. И шторы очень тяжелые, их тянуть каждый раз лучше будет, когда автоматический мотор, очень приятно. Вот этот сам мотор. Но у нас другие рельсы. Это можно в трубу установить тоже. Но у нас вот такие. А вот эти бегунки на колесиках, я как-то показывала, по-моему, из-за того, что мы купили бегунки на колесиках изначально для этого робота. А у нас вот такие бегунки на колесиках. Кстати, их еще можно регулировать по высоте. Вот такие. Вот так их надо установить, а потом этот мотор прячем за шторки. Вот сюда. Классная тема, да? Ну что, девочки, получила я свой долгожданный тюль. 20 метров. Мне надо сейчас прогладить 20 метров тюля и повесить. У меня тут 6 кусков. 4 из них по 3,5 и 2 из них по 3 метра. Ждала я этот тюль 6 недель. Обещанных 2 недель не получилось. Обещанные ждут 6 недель. Я отпарю их, повешу и вам покажу. Я буду собирать складки на вот такие конструкции. Вот такие крючки я купила, где можно сделать складку из них на ровной ленте. Ну, чтобы не тянуть вот эту ленту, чтобы не собирать его, я решила сделать складки вот с таком. И еще я купила вот такие бегунки. Я их докупила, у меня там на плинтусах они были, но было очень мало. Они на колесиках. Знаете, почему они на колесиках? Здесь сюда можно в будущем поставить моторчик, чтобы шторы автоматически открывались, закрывались. Поэтому бегунки на колесиках и вот такие крючки. Как я собираю складку, я вам
Сейчас покажу. Так вот. Так, вот этот конец оставляем. Мне надо регулировать высоту. Здесь можно отрегулировать. Здесь лента двухуровневая. Можно вот сюда, сюда, сюда. Если вы сделаете сюда, она у вас будет торчать. Для этого вам нужны крючки подлиннее ножкой, чтобы он стоял крепко. Мне нужно на предпоследнюю, ну на вот эту и на первую. Один я пропускаю, чтобы складка была маленькой, потому что тут эти узелки, вот это все, чтобы не видно было. Потом надеваю через одну. Вот такой крючок у нас получается с такой складочкой. Сейчас я все соберу, покажу вам. Очень красиво получается, мне очень нравится. И плюс он, из-за того, что он вот так стоит у вас крепко, он скрывает ваш потолочный плинтус для тюли, для штор. И очень красиво получается. Таким образом я надену их. На 3 метра тюли надо 21 штук у меня. 21 крючка уходит, чтобы сделать вот такие складочки. Надеваю через одну и складку делаю через одну. Их можно сделать через 2, через 3, как вы хотите, чтобы ваша складка была большая, маленькая. Но я хочу, чтобы они были побольше собраны. Поэтому я через одну делаю. А шторы, плотные гардины, я повесил через 3, по-моему. Через 3 я вам покажу. Я их давно повесила, они у меня давно готовы. Тюль ждала 6 недель обещанных. 2 не получилось. Но дождалась все-таки. Теперь будем вешать. Так, и создавать уют. Вот такие складочки получаются. Сейчас они не очень красиво видны на видео. Но когда я повешу, вы увидите, какая красота получается. Девочки, вот так они получаются. Наверху, видите, прям плинтуса скрывает, прям под потолок. Кстати, размер я измеряла под потолок и до пола. У меня получалось 247 сантиметров. Вот типа как эти шторы, видите? Вот так шторы тоже я покупала. Но они пришли раньше, потому что я в другом месте их купила. Очень качественные, очень красивые. Девочки, наконец-то установили моторы. Вот они. Мой супруг занимался ими почти 2-3 дня. Их запрограммировать оказалось очень сложно. С помощью продавца они вместе это сделали. Бывало, что они закрываются, то не до конца закрываются. То когда уже закрылись, то мотор не останавливается, не выключается, а дальше продолжает крутиться. Из-за этого батарейка будет быстро садиться. Вот эти настройки все сделали, запрограммировали. Тюль я повесила. Вот так у нас получилось. Вот здесь надо поправить, просто я не достаю. Вот, покажу вам и в программе, и с пультом, как можно их управлять. Вот этот пульт. Вот он. У меня здесь открыть-закрыть, плюс-минус, и средняя кнопка это пауза. Я нажала закрыть, вот они обе закрываются. И я могу сразу нажать паузу. Вот так, остановить их обеих. Была проблема, что они не останавливались. Нажимаешь, они не останавливались, но это надо было все в программе разобраться, сделать.
наконец-то сделали. Вот это открывать. Они сейчас обратно. Вот видите, моторов не видно. Моторов не видно. Все очень классно получается. Они у нас запрограммированы, чтобы они открылись с рассветом и закрылись с закатом. А так мы их днем не трогаем. Вот. Вот. Кто не хочет управлять их через программу, можно вот так просто с пультом. Вот пультом я особо не пользуюсь, так как они уже запрограммированы. Они сами себе открываются, сами закрываются, и мне ничего делать не надо. Вот, в принципе, вот так. Ссылочку, кому интересно, я оставлю. Пишите, как вам такое решение для окон. У меня здесь панорамные окна до пола. Вот так вот. Ну, в принципе, вот так. Вот очень красивую сборку он делает. Вот тут можно и самим вот так поправить, чтобы красиво было. Такая сборка была. А это можно и так вручную открыть. Очень яркое солнце. В принципе, вот так вот. Ну так, пишите, как вам новые технологии. Любите вы ли такие гаджеты? Вот он висит. Вот он за шторкой. И не видно его вообще. Очень классно. Ну что, девочки, вот так я оформила свои окна панорамные. У меня просто белая тюль и вот такие однотонные такие шторы бежевого оттенка. Очень классные, красивые. Мне нравится. Такие не кричащие, спокойные пастельные оттенки. Вот, и плюс моторы. На этом я закончу это видео. Спасибо всем, кто посмотрел до конца. Я буду рада, если я буду вам полезна. Если вы захотите прикупить такие моторы, обязательно пишите. Могу вам дать совет. Всем спасибо за просмотр. Желаю вам всем мира и добра. Всем пока-пока.